По мнению экспертов, опрошенных британской газетой The Telegraph, зависимость от солнечной и ветряной электроэнергии может сделать энергосистемы менее устойчивыми. Хотя причина масштабного блэкаута, который произошел в Испании и Португалии, пока неизвестна. Эксперты указывают на резкое увеличение доли возобновляемых источников энергии в этих странах. Эксперты объяснили Телеграф, что традиционные энергетические системы имеют механизмы, которые позволяют им оставаться работоспособными в случае скачка напряжения или отключения электричества. Помимо прочего, энергосистеме необходима так называемая инерция для балансировки сети и поддержания стабильной частоты. Инерция создается генераторами с вращающимися частями, такими как турбины газовых, угольных, атомных и гидроэлектростанций. А в случае ветряных и солнечных электростанций такого эффекта не возникает.